Дорогие мои и любимые, здравствуйте! Если ночью вас мучает храп, а днем усталость и сонливость, это может быть признаком апноэ сна. Если вы просыпаетесь уставшим даже после полноценного сна, возможно, вы сталкиваетесь с апноэ. Это состояние может угрожать вашему здоровью. Представляем вам СИПАП-терапию, простой и эффективный способ борьбы с апноэ во сне. СИПАП – это устройство, которое обеспечивает постоянный поток воздуха, помогая вам дышать спокойно и глубоко. Используя СИПАП-аппарат, вы сможете спать более глубоким сном, чувствовать себя более энергичным, улучшить общее состояние здоровья и вернуться к активной жизни. Не ждите, придите на консультацию к сомнологу, измените свою жизнь уже сегодня.